Всем привет! Мое прошлое видео про субстрат набрало более 1000 лайков. Не думал, что так будет быстро. Ну и как обещал, я поделюсь составом, я считаю, оптимальным составом субстрата для голубики. Вот. Ну, начнем. Первое, скажу про песок, содержание песка. Вот такой вот график. Зависимость качества куста от содержания песка. Как мы видим, практически прямо пропорциональная зависимость. Чем больше песка, тем хуже кустик выглядит. Ну, это связано с тем, что песок это просто наполнитель, который не несет в себе ни в какой другой функции. Много споров было о том, что песок позволяет легче смачиваться торфу. Ну, есть видео насчет несмачиваемости торфа. Там я говорил, что зачем добавлять песок, если можно добавить те же опилки, которые будут нести с собой еще дополнительное питание для голубики. Вот для примера покажу кустик, в котором примерно 40% было песка. Вот как он выглядит, посмотрите. Вот, раскопаем субстрат, видим вот песчинки. Вот. Пожалуйста, как куст выглядит. Не сравнить, допустим, с этим тем более. Вот такая вот зависимость выстроилась. Дальше. Зависимость содержания перепревшего опада в субстрате. Вот видим, при начальном добавлении 10%, 20% качество куста улучшается. И максимум я получил на 30% хвойного опада, перепревшего в субстрате. Ну, это я связываю с тем, что в нем содержатся все, так скажем, микроэлементы, вещества, которые уже в легкодоступном состоянии для голубики. Плюс, естественно, содержится большое количество микоризы, которые голубике необходимо. Вот. Ну и затем видим, что после 30% качество куста идет незначительно на убыль. Но, в принципе, даже при 100% содержании хвойного опада куст, в принципе, растет хорошо. Снижение качества куста я связываю с тем, что лично мой хвойный опад, который я добывал, его фракция, так скажем, она намного тяжелее, чем тот же торф, который я использую, кислый торф. Вот, поэтому кустам тяжелее развивать свою корневую систему, и как следствие кустики поменьше. Ну вот, допустим, 1, 2, 3 куста сидят в хвойном опаде. Вот эти кусты в чистом торфе. Ну, разница заметна. Ну, со временем они, я думаю, улучшатся, вырастут побольше, будут догонят, так скажем, те, которым в торфе. Но мои, так скажем, исследования показали, что оптимальное содержание хвойного опада в торфе должно быть примерно 30%. Вот. Ну, если плюс-минус 10%, сильно это, конечно, не повлияет. Вот. Ну и самое интересное осталось у нас содержание опилок. Вот. Спросите вы, каким образом опилки влияют. Так вот, что я получил. При содержании опилок 10% состояние куста практически не меняется. Даже, может, даже 20%. Вот. Практически качество не меняется, но затем потом идет резкое ухудшение при большем содержании опилок. Так вот, смысл опилок в том, чтобы просто удешевить субстрат ваш, который вы садите голубику. То есть, в принципе, если сыпать 10%, даже может 20%, то каким-либо образом это никак не повлияет на качество куста. Это я связываю с тем, вот такой вот график ухудшения качества куста, из-за того, что в ходе перегнивания опилок они потребляют очень много азота, они забирают его из субстрата, тем самым кусту голубики не хватает его для роста и развития. Вот. Ну, в дальнейшем, конечно, они потом, когда перегниют, они начнут отдавать этот азот, и куст начнет расти. Вот. Поэтому оптимальный состав субстрата, который я получил, это торф 60%, перепревший хвойный опад 30% и опилки 10%. Вот, песка не добавлять. Ну вот, спасибо за внимание всем. Вот такие я получил результаты. Всем пока.